القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم. بسم الله. Ассаламу алейкум, благословение и милость Аллаха вам. Во имя Аллаха милостивого и милосердного. Во имя Аллаха милостивого в этом мире ко всем, а в мире следующем только к верующим. Во имя Аллаха, да будет то, что пожелает Аллах, и нет добра, кроме как от Него. Во имя Аллаха, да будет то, что пожелает Аллах, все благо от Него. Во имя Аллаха, и да будет то, что угодно Аллаху, нет силы и могущества, кроме как от Аллаха. Во имя Аллаха, да будет то, что пожелает Аллах, и не отводит зло никто, кроме Аллаха. Хвала Аллаху и благословение приветствие Его посланнику, нашему господину Мухаммаду, первооткрывателю, последнему, побеждающему, опережающему, наставляющему на правильный путь. Также благословение приветствие Его семье и сподвижников, и также тем, кто последовал Его призывам, Его сунной и религии до судного дня. Затем, уважаемые мои братья, я рад начать свою краткую речь стихами одного из шейхов благородных святынь имама, познавшего Аллаха Сейда Мухаммада Амина Кутби, да смилостивится над ним Аллах. Он говорит: «О ночь понедельника, каким же достоинством ты обладаешь? Благоденствием, самой благой милостью. О ночь понедельника, каким же достоинством ты обладаешь? Благоденствие, самой благой милостью. Все белые ночи во всем мире имеют тягость к тебе. Ты светило, ты ключ к миру. Ночь предопределения, праздника и ночь вознесения – это все из твоих достоинств, которыми восхищаются наши глаза». Нет сомнения, что это благословенные дни существуют в истории ислама и что они имеют великое достоинство. Но все же, если бы не было рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и если бы не было самого благословенного пророка, то не было бы ни ночи предопределения, ни ночи путешествий Вознесения, Исра валь Ми'радж, ни завоевания Мекки, ни битвы Бадр, ни даже исламской уммы вообще. Итак, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и есть умма. И своим рождением пророк, да благословит его Аллах и приветствует, удостоил чести именно это время и эту ночь. И мы в этом собрании по благородному случаю, куда мы были приглашены главой государства шейхом Зейдом, да сохранит его Аллах и наделит его баракатом. Именно он предпринял шаги, чтобы отметить этот праздник. И пророк, да благословит его Аллах и приветствует, как об этом говорится в хадисе, который был упомянут здесь нашим братом Али, когда у него, да благословит его Аллах и приветствует, спросили о посте в понедельник, то он ответил: «Это день, в котором я родился». Этот достоверный хадис был передан имамом Муслиму. У этого хадиса есть другой риваят, и все это доказывает, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, открыл тем самым нам возможность отметить праздник. И остается всего лишь, чтобы мусульмане собрались и обдумали о другом, не о маулиде. Можно или нет, является новшеством или нет, а всего лишь нужно советоваться о том, как отметить этот праздник. Ведь о допустимости или недопустимости отметить этот праздник ответил сам пророк, да благословит его Аллах и приветствует, своими словами: «Это день, в котором я родился». Смысл этих слов в том, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, упоминает и указывает на то, чтобы мы обратили внимание на этот день, ведь этот день является днем, в котором он родился. Но как отметить? Что мы скажем во время праздника? Как мы обратимся к умме в этот день? И какое должно быть обращение? Вот где возникает много спорных вопросов. Ученые, стремящиеся к знаниям, должны собраться для обсуждения, обдумывания, как проводить маулид. Собраться для обсуждения того, что они будут советовать людям по этому поводу, с чем им обращаться к народу, к чему их призывать, к чему их наставлять. Во всем этом есть потребность на сегодняшний день. Мы нуждаемся в ученых уммы, ее имамах и предводителях, являющихся компетентными и доверенными, чтобы обсудить вопрос о маулиде, понять то, что они говорят,
по поводу того, как отметить праздник, чем его отметить и какое должно быть обращение к мусульманам в этот день. Нам нужно это именно в наше время, когда вокруг нас столько зла, несчастий, бед и растерянности, о которых говорил пророк, да благословит его Аллах и приветствует в благословенном хадисе, будет смута, в которой кроткий окажется растерянным. И вопрос этот о Маулиде ставит в тупик всю умму мусульман, и взрослого, и молодого, буквально каждого. И это затруднительное положение должно быть разрешено самим пророком, то есть его сунной, да благословит его Аллах и приветствует, и упоминанием того, что следует иметь место в нашем обществе, и тем обращением, которое должно быть адресовано к мусульманам в это время. Я убежден, что призыв на этот праздник в этой форме и таким образом, который мы ведем сейчас, и ради которого мы собрались здесь, является зачином и формой от имени предводителя и главы. Тем самым шейх Зейд подтвердил то, к чему призывал пророк, да благословит его Аллах и приветствует, о котором мы недавно вам говорили, в достоверном хадисе о посте пророка в понедельник, переданном муслимам. Да, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал о посте, однако из этого не вытекает ограничение празднования соблюдением лишь поста. Из этого вытекает правомочность и дозволенность празднования с точки зрения шариата. Но как мы будем его праздновать, это уже другой вопрос. Мы будем праздновать его постом, праздновать чтением Корана, праздновать конкурсами, праздновать торжественными чествованиями, торжественными встречами. Вам известен хадис, переданный имамом Бухари в разделе «Кормление грудью», где упомянул он длинный рассказ. Я приведу его вкратце. Однажды к Абу Лахаб пришла его рабыня Суайба с вестью о рождении Мухаммада. И по обычаю арабов, когда к ним приходила добрая весть, они проявляли почтение к доброму вестнику, вознаграждая его. И Абу Лахаб оказал ей почет, освободил ее. Аббас рассказывает, что видел Абу Лахаба во сне, в тяжелом положении, спросил о его состоянии. Он ответил: «Мое состояние таково, как ты его видишь, за исключением того, что каждый понедельник мне облегчается наказание из-за того, что я освободил Суайбу, которая обрадовала меня вестью о рождении Мухаммада». И об этом случае один из величайших ученых уммы Аль-Хафиз Шамсуддин ибн Насруддин Димашки сказал: «Посмотрите на этого неверного, опороченного в Коране, да отсохнут руки Абу Лахаба, и сам он уже сгинул. Ведь ему обещано вечное наказание, и оно облегчается каждый понедельник только из-за того, что он однажды обрадовался рождению пророка, да благословит его Аллах и приветствует». Так каково же должно быть положение мусульманина, исповедующего таухид и всю свою жизнь радующегося рождению пророка, саллаллаху алейхи вассалям? Есть некоторые люди, которые ошиблись в этом вопросе. Говорят, что это сновидение, и оно не является источником для шариатского решения. Но мы не выносим шариатские решения, основываясь на этом сне. Мы утверждаем достоинство, преимущество Маулида. И этот хадис широко известен. Не хочу долго говорить, уважаемые братья. Поистине, среди нас есть великие ученые, которые еще расскажут в эту достопочтенную ночь о том, что обрадует сердца. И я завершу свою речь мольбой для этого благородного народа. يحفظه من كل الأعداء والحساد، وأن يحفظ رئيسه وقائده وإخوانه وأبنائه وأهله، وأن يوفقهم لصالح الأعمال، وأن يوفقهم لصالح الإسلام والمسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.